Здравствуйте. Привет. Такой вопрос. Вы сегодня спикер, да, психолог, и было очень интересно послушать вашу речь. Вот первый такой вопрос, который хотелось бы задать, это какого партнера вы бы сами выбрали для себя? И, ну, если у вас уже есть партнер, какие самые такие вот у него ключевые качества вы могли бы в нем отметить? Это очень хороший вопрос. Как будто вам можно взять чек-лист и по чек-листу выбирать, да? Прикольная история, почему нет? А где любовь? А где отклик? Я бы, наверное, говорил про то, что мне откликается, что мне нравится, что у нас есть общего, про общие какие-то ценности я бы говорил про это, да. Визуально, естественно, очень важно, нравится мне человек или нет. То есть симпатия, она же как-то формируется из много-много-много граней. И дать готовый чек-лист, ну, надо прислушиваться к себе, как тебе рядом с этим человеком, как ты себя чувствуешь, когда ты находишься рядом, когда не рядом, когда вы далеко, как ты проживаешь. То есть очень много будет критериев, тут невозможно дать чек-лист. Это очень заманчиво, в принципе, такой чек-лист иметь, но нет. Хорошо, а вот такой вопрос. Если человек, например, сперва как бы притворяется не тем, кто он есть на самом деле, а потом раскрывается его суть как бы, то как бы вы поступили в таком случае, если вы очень грамотный психолог? Вы бы помогли ему развиться и приняли бы его с этими его как бы настоящими его качествами, или бы вы от него отказались, потому что сперва он показал себя не тем, кто он есть? Ну, то есть это же подмена получается. Если я вот общался с одним человеком, а он оказался другим, ну, то мне придется с новым человеком строить новые отношения. И я не знаю, сложатся ли эти отношения. Это же другой человек уже будет. Ну, то есть я имею в виду, что, скорее всего, человек, когда начинает знакомство, ну, чаще всего он показывает себя очень хорошему. И через какое-то время все его негативные качества начинают проявляться. Вы бы в этом случае отказались от этого человека? Смотри, когда мы знакомимся, и у нас появилась какая-то симпатия, причин много, но тем не менее, появилась симпатия. И у нас привет проекции. В любом случае мы навешиваем на другого человека определенные проекции. И это конфетно-букетный период, который, правда, со временем пройдет. И у нас мы начнем видеть разницу, ну, другого человека наконец-то. А вот это вот как раз-таки этап испытания для пары. Так называемый этап, когда мы начинаем осознавать собственные потребности, понимать, что не все мы можем с этим партнером удовлетворить. И мы начинаем учиться взаимодействовать, строить отношения без проекций, которые падают. Это неизбежно, это будет в каждой паре. В каждой паре. То есть это абсолютно неизбежно. А всегда так проходит. Мы на первом этапе срабатывает химия, срабатывают эмоции. И мы постепенно узнаем другого человека, и он постепенно раскрывается. И чем быстрее вы это сделаете, тем лучше, тем есть у вас шанс показать себя настоящим. И вас, может быть, выберут настоящего. И другой человек тоже, если будет настоящим, то будет шанс построить. Если играть в маски, то может это пройти через 3-5 лет. А маску носить очень тяжело, очень энергетически затратно. Не советую. Ага. Хорошо. А если, например, человек занимается таким, как популярное понятие гостинг, то есть он то есть, то его нет. Простили бы вы такую ситуацию в нынешнее время, потому что все заняты бизнесом, все чем-то заняты, и это очень хорошая отговорка, допустим, строить отношения, но постоянно быть где-то там чем-то занятым и периодически как-то появляться. Я бы, наверное, такой клиентку спросил бы, а тебе такие отношения подходят или нет? То, что ее, если бы это была клиентка или клиент ко мне приходит и говорит, что вторая половинка занимается этим гостингом, да, я бы исследовал, почему этот человек выбирает и находится, остается в этом. Если ему это подходит, то пусть, главное, чтобы они были счастливы. То есть в основном проблема в том, что человек себя как-то низко оценивает, да? Что значит низко оценивает? Он выбирает. Ну, выбирает он из позиции низкой самооценки. Да почему низкой самооценки? Если этому подходит, да ради бога. То есть, в принципе, окей, хорошо, я поняла. А вот если, например, приходит к вам человек с пониженной самооценкой, вот, да, то есть проблема там, бесконечный стресс в семье, там, какое-нибудь бедное детство, и там, допустим, человек просто вырос в таких вот тяжелых обстоятельствах и приходит к вам и говорит: поменяйте это, сделайте что-то со мной, я хочу стать уверенным в себе, классным, в общем, проявленным. Вы сможете ему помочь это сделать? Смотри, какой интересный запрос. Он говорит: сделайте со мной что-нибудь. То есть он приносит себя ко мне, и я с ним что-то должен сделать, да? И вот я бы ему помогал, знаете, в какую сторону бы терапия была?
в том, чтобы вернуть ему ответственность постепенно. Потому что он в позиции такой находится, чтобы с ним что-то сделали. Он не делает сам ничего. И это было бы фокусом моей терапии в это время, понимаете? А сколько лет может уйти на такую терапию? А вот это вот вопрос очень индивидуальный, правда. Здесь нет вот этих рецептов. Это всегда заманчиво. И так рекомендуют продавать всякие курсы. За 10 встреч я изменю, да? Но психика так не работает. Есть же причины, которые, благодаря которым, вопреки, из-за чего он находится в этом состоянии. Почему он выбирает, свободен ли выбирать. То есть это вопрос такого исследования. Мы пойдем вместе в это. И это займет какое-то время, я не знаю, какое. А в наше время психолог – это нечто необходимое или можно ходить, можно не ходить? А вот, в общем, эта вещь такая индивидуальная. Если человеку живется хорошо, то зачем ходить к психологу-то? Если, конечно, есть потребность удовлетворить любопытство, а как оно так в кабинете у психолога-то, то за этой потребностью можно сходить на сессию и позадавать вопросы психологу. А если нет необходимости и все хорошо у человека, а зачем ходить к психологу-то? Это же как-то люди приходят из необходимости вообще туда. А вот, например, сколько времени занимает терапия для одного, допустим, вот в среднем для одного клиента? Это вопрос тоже такой индивидуальный, это же от запроса зависит. Вот нету прям вот, знаете, как есть, как бы это вот так ответить? Я думаю, откуда это взялось, интересно. Психотерапия – это процесс такой, да? Формирование внутренних опор, ответственности. Все зависит от запроса, с которым пришел человек. Это очень индивидуальная вещь. Психика у всех разная. С точки зрения запроса, я имею в виду, да. И это очень тонкая вещь, которая постепенно в терапевтическом вот этом альянсе, в терапевтической работе происходит эта вот трансформация, необходимая клиенту. Поэтому здесь нет однозначного ответа. Стало ли за последние несколько лет количество клиентов больше? Выросло ли? Потому что я такое слышала, что в России сильно поменяется народ, потому что есть психология в открытом доступе теперь, и станет как-то жизнь гораздо лучше, чем раньше, потому что вот как раз люди ходят к психологу, прорабатываются, и теперь, выше интеллектуально, наверное, эмоциональный интеллект, я имею в виду, становится. Я могу сказать по своей практике. У меня практика полная. Полная запись, да. То есть ко мне приходят клиенты. Больше, чем есть у меня время, я взять не могу. Бывает, что я отдаю клиентов другим терапевтам, да. Бывает, что у меня открытые окна появляются. Это процесс такой живой. Стали ли чаще обращаться? Да у меня нет такой статистики. Ко мне обращаются, как обращаются, так и обращаются, в общем, да. Обращаются ли молодые? Да. Например, обращаются ли 50+? Нет. Может, я на это не специализируюсь, скажем так, да. Мой клиент – это мужчины, парни, девушки, 20, 23, 35, 40 лет. И запросы совершенно разные, правда. Есть какие-то запросы, с которыми я не работаю, например, сразу про это говорю, и даже в описании пишу там, да, например. Мог бы, но не хочу, например, да. В общем, психотерапия – это, правда, полезно. Это значит, человек работает над собой, хочет изменить как-то качество жизни. Он хочет разобраться, наконец-таки. Это же про опоры, про способность брать ответственность за свою жизнь. Я вот знаете, что люблю, да? Это вот когда люди становятся здоровее психологически, да, они строят более здоровые отношения. А в здоровых отношениях будут расти более здоровые дети. И так я так влияю на мой вклад такой в развитие общества. Да. Вот я такую миссию вижу у себя. Для того, чтобы вот как-то люди становились более осознаннее, более счастливее, что ли. Абсолютно точно, что вы делаете очень большое дело для, в принципе, нашей страны, да, и если вы говорите на английском, то, наверное, и для других стран. Я так думаю, что психологи в наше время – это вообще очень ценная такая профессия. То есть у меня мама тоже психолог, и я с этим с самого раннего детства, поэтому я знаю, что такое психология. Сама в психотерапии тоже нахожусь уже где-то 1,5 года, прям еженедельно, каждую неделю по вторникам у меня психотерапевт. И я могу сказать, что вклад, который он внес в мое развитие, это бесценный вклад, и моя жизнь очень сильно поменялась после этого. Поэтому я так думаю, что ваши клиенты тоже безумно вам благодарны, и ценят вас. Спасибо вам большое, это было очень интересно. Живите полной жизнью, проживайте ее в моменте осознанно и, правда, наслаждайтесь всеми эмоциями, всем спектром эмоций. Главное жить жизнь и проживать ее.
Bu yana akkışılar senin kaykanı. Hayır
Sığınan yollarımız Ağırlıklı başına yazmalıysan Şollayı kuşkanlar Gül değilsin yok gelene Değilsin yok gelene